А сейчас еще повылезало такое. Не хотим хорошо жить. Никто не заставит нас хорошо жить. Не подсовывайте нам собственность. Хотим жить без имущества, работать без зарплаты. И пусть мы за всю жизнь накопили 16 рублей. И детям ничего не завещаем, кроме рецептов. Мы отстаиваем свой гибельный путь. И рвем каждого, кто хочет вытащить нас из капкана. Не трожь и лижем стальные прутья. Не подходи, не лечи, оставь как было. Нам нравится, как было, когда ничего не было. Ибо что-то было, мы же помним. Нас куда-то вели, мы помним, мы были в форме, мы входили в другие страны, мы помним, нас кто-то кормил недосыта, но как раз, что мы входили в другие страны, мы помним, нас кто-то одевал зябко, но как раз, что мы нас боялись, в ватниках и шинелях, бабы в желтых жилетах таскали опоки, мы помним, и никому не дадим забыть умных, очкастых, образованных, вон из страны, со смаком, по одному, пусть останутся одинаковые, взъерошенные, подозрительные, при виде врача оскал желтых зубов, не подходи, подыхаю в тряпье на нарах, а не трожь, и последние пары изо рта, копаемся в помоях, проклиная друг друга, как лечат гады, как строят суки, как кормят гниды, один удар земли, и нет наших городов, а не трожь, наш способ, все дороже жизни, посреди забора схватил инфаркт, но докрасил. Наш способ. Лопата дороже. Держи зубами провода. Все дороже жизни. И приучили себя. Умирай, но не отдаем ни цепь, ни миску, ни государственную собачью будку. Это наш путь. И мы лежим на нем, рыча и завывая.